Запиздячил я сейчас вот такую трубу в рулевую рейку. Снял хомут. Хомут снял с заглушкой. Вот она, заглушка. Трубу туда забил 19 сантиметров. Это просто обрезок остался. А вот этот вкладыш с рулевой рейки. Я недавно туда менял, малый вкладыш ставил, она все равно загремела. Гранаты поменял, она загремела. Неделю поездил. Вот по этому вкладышу вырезал в трубе прорезь чуть-чуть пошире. Ну, подшлифовал, естественно. Труба внутренним диаметром на 27, наружным на 40. Руль крутится пока свободно. Ездить пока не ездил. Сейчас поезжу, смонтирую второй кусок. Вот. Выезжать сюда наружу она, я думаю, не должна, потому что там она туда туго зашла. И вот так вот прокручиваться она тоже не должна, потому что там болты рулевых тяг. Вот. Хочу сейчас попробовать, если подлезу шуруповертом. Но я, наверное, не подлезу, не буду этой херней заниматься. Так оставлю, буду есть. То саморезом хотел зафиксировать насквозь сквозь рейку, чтобы эту хуйню зашло, чтобы на всякий случай крепление было. Но тут на месте не получится мне шуруповерт подсунуть. Ну что, ребят, перестала рейка греметь. Руль чуть потуже стал. Но вот я в сентябре ее подтягивал, рейку. Так что можно ее теперь чуть-чуть подослабить. А то бук-бук-бук-бук так. И шаровые поменял, и рулевые наконечники поменял. Но рулевые наконечники были, болтались, они были плохие. А звук все равно не уходил. Вот сейчас в рейку залез. Все теперь в порядке. Все, всем спасибо. До свидания.